хорошая команда. И мы сегодня играли против 12 человек. Конечно, поддержка была огромная. Про качество поля я не хочу говорить. Пока мы осваивались в полю, пропустили мяч, потом забили. Дождь внес свои коррективы. Команда Тернополь сегодня выиграла. Я их с этим, вашу команду с этим и поздравляю. Желаю удачи. В чемпіонаті і які... в Кубці, а ось це в не вибуває. Чи очікували ви на такий важкий початок гри і, чи, можливо, недооцінили суперників? Ви знаєте, ми провели дуже тяжкий гру в Дніпропетровській. Ви повинні розуміти, що футболісти теж є. И силы и все равно когда-нибудь исчерпываются. Сказать о недооценке, это Куба. Мы знали, что мы ехали сюда, мы знали, что нам будет здесь не легко. Тем не менее, все-таки команда Ворского премьер-лиги, независимо от класса, команда Тернополь, они сражались, они бились, они молодцы. А мы будем идти дальше, у нас свой путь невзирая ни на что, я поблагодарил ребят в э, э, за самодачу, за то, что они проявили э, бойцовские качества, за то, что они сражались, играли, как могли, отдали все силы. Но, к сожалению, это футбол. Поэтому... Панасы, после сегодняшнего матча вы готовы пополнить Тернопольскую громаду

Не, yeah, а то наш захисничок чок что с одной ногой, правда, ливою. Не не хотел, чтобы и, скажем, уважаешь... Я на захисничка с одной ногой, я не обращаюсь на другую. Я смотрел <свист> за своими футболистами. <свист> я смотрел <свист> больше, больше за своими э, футболистами. <свист> где-то не везение, где-то элементы были не забили, но, опять же, это Успехи вам в чемпионате. Спасибо. Может, вы трохи экономили силы перед игрой Да нет. Я же вам повторяю. Мы провели тяжелую тяжелый игру после, после, Днепропетровска. Сделали ротацию, Кое-кому там поменяли, кое-кому дали сыграть, сколько кому по тайму дали сыграть. Но, к сожалению, мы смотрим тоже в будущее. Мы смотрим и на игру с металлистом. И после у нас еще тяжелые игры. Всему Тернополю спасибо. Спасибо за Игоря, э, который нам пришел с тернопольской земли. Вам всем удачи, команде, удачи. Поэтому спасибо за внимание.